по видео увидели, мы заехали в Старград. Там рынок был выходного дня, там всякие цветы, растюшки, всякое продавалось, красота, короче говоря. Так, из растюшек я ничего не купила, я зашла, во второй раз в жизни зашла в секонд-хенд. Один раз была в Саратове в секонд-хенде, но как-то мне не зашло. А это вот решила зайти, потому что, знаете, ВКонтакте мне вышло предложение в дружбу. И я посмотрела, там, знаете, в этом секонд-хенде, в друзьях у них достаточно такие, знаете, люди. И я вообще не ожидала, что такие люди могут одеваться в секонд-хенде. Ну, в общем, я решила туда заглянуть, думаю, что же там такого особенного. Ну, в общем, взяли мы с Ромкой вот такой вот. Сначала я туда пошла в секонд, взяла болотики кое-что, потом Ромку затянула показать. В общем, взяла я вот такую вот скатерть а-ля народные мотивы. Она как раз, я боялась, что нам ее не хватит на стол, а она прям тютелька в тютельку вошла. Ой, еще с запасом. То есть я могу это распороть, и тогда будет еще больше отвороты. Так, ну, в общем, она стоила 450, по-моему. Она стол, знаете, большой. Наверное, 1,5 метра на метр с чем-то. В общем, короче говоря, такую скатерть. Я ее еще не стирала. Ромки нашли вот такую вот рубашку. Ну, конечно, все в пакете уже помялось. Даже не знаю, что это за фирма за такая. В общем, во-первых, его цветовая гамма, а во-вторых, она прям, вот знаете, ну, до того, как она была помятая, выглядит она отлично. Так, это Ромки мы взяли. И первым делом я даже зашла, думала, в Володе что-нибудь пригляжу, потому что детские вещи, они не успевают снашиваться. Дети быстрее из них вырастают. Что такое мятое? Это в пакете у меня так валялось. Нашла я ему вот такую вот рубашечку. Это H&M. Вот, сейчас они у нас закрылись, магазин. Смотрите, здесь пуговки, как будто бы эмалевые. Сначала одну увидела такую же, она была с обычными пуговками. А потом увидела эту с кнопками. Это же гораздо лучше для ребенка. Вот она выглядит так хорошо. Сзади какая-то надпись. Но если бы не помятость, которую я устроила, выглядит она очень даже хорошо. Вообще, как бы, это вот второй мой заход сейчас, Володь, сейчас приду. Второй раз я хожу в секонд-хенд. Всегда как-то думала, что что-то как-то, но не то, не мое это. А в этот раз мне понравилось. Знаете, чем мне понравилось? Мне понравилось какой-то вот энергетикой. Угу, вот так ножкой. Давай, тебе дать на. Сейчас, подожди. Ставь ножку. Давай, папа поможет. Да. Вот. Ой, молодец. Ой, молодец. Давай. О. Давай. Нифига, да?
Качай. О, как папа так делал, да? Надо сломаешь. Давай, давай, еще крути, еще. Вот еще крути. Давай. Ой, умничка, помогаешь. Ой, А язык-то, молодец. язык-то как всегда наружу. Крути. Сейчас добила цепь, дочистит. А? Сейчас добила цепь начистит. Петя. Какой красивый Петя. Ко-ко-ко. Петя. Не суй моську, убери оттуда моську. Да, кстати, ветер совсем закончился. Так, мяско я замариновала. Курочка, классика, майонез и специи для шашлыка. Прямо сразу же все закрутила, завертела и вынесла сюда. Будем сейчас жарить. Теперь начался сезон, когда можно хоть каждый день жарить шашлычок. Мартышка вон висит. Это кто там дерево ломает? Володю! Володь! Видите? Сегодня прям отличная погода. Ветра совсем-совсем нет. Но, правда, небо заволокло, но завтра обещают дожди. Ну-ка выкинь! Фу! Выкинь, это блэковская какашка. Так что наслаждаемся сегодня. Мы уже, кстати, виноград открыли. Весь обработали. Деревья тоже все обработали. Так что
ужин наш готов. Немножко вкусного пенного, мясочка, курочка и картошечка. По-простенькому, по-вкусненькому. Прекрасное завершение дня.